Это вот то, что снизу. Опора, тройник, стартовая труба, нержавейки, переход, сэндвич, вот проходной узел и огнеупор. Это снизу, первый этаж. Вот так это выглядит. Это перекрытие второго этажа. Сквозь него я прошел. Сейчас покажу. Вот таким вот образом сделал ППУ. Поставил кронштейн для крепления трубы. А вот теперь перекрытие второго этажа, то есть чердачное. Вот вырезал дыру